Всем привет! Вот начали делать полки, то есть практически осталось чуть-чуть. Единственное, мы сейчас этого дальше делать не будем, потому что здесь перепады электричества, вечером все с работы приходят, и соседи очень сильно жалуются. Вот. Ну, в общем, вот как-то так. Вот внизу у меня будут они просто стоя вот так вот стоять. Вот. Но, скорее всего, внизу будут стоять те, которые не боятся углекислого газа или просто на зарастании. А сверху у меня будет уже, то есть по 3 штуки будут стоять у меня блоки друг на друге. И здесь будет у меня сетка пластиковая натянута на хомутах, на пластиковых тоже. Почему так сделали? Потому что есть вариант с маленькими пакетиками попробовать. Вот. Больно уж они мне нравятся. Ну, по крайней мере, я вижу, что этот вариант перспективный, судя по тому, что я с первой волны 30% с него взял. Как бы и зарастает быстро, и плодоношение тоже как бы быстрее, чем в этих у меня получилось. То есть по нестерильной там и так по технологии получается задержка на неделю. А тут примерно так же, грубо говоря, в график попадаешь, как и при обычной технологии. Вот. С термообработкой. Потому что хочется уже, чтобы было все нормально, в конце концов. А тут вот вон с такого пакета вон что лезет. Тут аж ужас какой. Как черная икра прям вот. Шматок. Я уж не знаю, что там с него будет, не будет. Все что-то лезет. Все что-то непонятное. Опять же, вот тут какая-то вот коричневая фигня. Я не знаю, может быть это мицелий шиитаке. В принципе, его вторая стадия. Вот. Надеюсь, что это не зараза никакая. Ну, как бы я оптимист, поэтому все время на что-то надеюсь. Вот, даже сам поварил, тут мне даже дали. Вот. А то что-то это как бы попробовал хоть, что это такое. Так-то я на 4-й разряд, конечно, отучился в свое время. Но давно этого не делал, и оказывается, ну, помню чуть-чуть. Так что вот, следующий уже, наверное, сам буду варить. Иногда прикольно так металл пожечь. Так что вот так. Чтобы на меня не ворчали. Мол, не делаешь, не делаешь. Делаешь. Потихонечку, но делаешь. И получается у нас вот здесь вот. То есть я материал купил. Он у меня в 5000 рублей ушло, в принципе, вот это вот дело. А сейчас материал очень дорогой, поэтому, ребят, делайте, наверное, из дерева. Я думаю, что я зря вот из металла делал. Хотя оно, конечно, все круто. Крепко будет и вообще достаточно надежно. Но сейчас я так думаю, что лучше, наверное, все-таки дерево, потому что с деревом бы я уже сам бы сделал, и никого бы не ждал, и не просил. Вот, возможно, может быть, здесь сделаю с дерева, не знаю, посмотрим, надо глянуть, сколько оно стоит, какие породы есть здесь в продаже. Так что имейте в виду, если делать с дерева, посмотрите, посчитайте. У нас вот этот уголок 32-й, он стоит 70 или 75 рублей за метр, я уж точно не помню, то есть очень дорого. Ну а дерево, в принципе, оно особо дешевле, наверное, ну не особо дешевле будет, но все же будет дешевле. А здесь, если покрасить, то какая разница, что дерево, что металл. С деревом проще работать. Нужно-то всего лишь электролобзик и все, больше ничего. Гвозди, ну гвозди там, шурупы какие-то крупные. А здесь вот я купил. Сейчас покажу такие вот штуки. Вот такими вот штуками я все это дело буду потом к стене закреплю, чтобы мне эта конструкция не упала. И еще постараемся сделать небольшой зазор от стены, где-то вот столько вот, потому что хомуты у меня там будут идти. Ну и небольшой у меня получается наклон, то есть не так, как сейчас, но все-таки пару градусов, наверное, будет, для того, чтобы у меня мешки все-таки падали на стену. А не сюда вот, грубо говоря. Так что вот такая вот конструкция. Ну, на этом, наверное, все. Всем пока. Не забываем подписываться на канал. Ставим пальцы вверх за усердие. Ну, или вниз за то, что может быть что-то не так. Ну ладно, всем удачи.